Эхобург. Алло? Алло, алло? Алло? Вы меня слышите? Конечно, прекрасно в чем слышу. А, э, я в Канаде живу, а вы где? Я живу в городе Харьков, Украина. А, Украина? Да. Слава Украине. Героям слава. А вы э, искали здесь. Не, я просто по-русски хотел поговорить. Я, если ставлю Канада, то. На английском. У меня да ладно, уже... перестаньте. Если я ставлю Канаду, то большинство здесь находящихся в чат рулетки э, людей говорит или по-русски, или по-украински. Серьезно? Я еще раз попробую. А то я начал, и у меня только китайцы, индусы, все, все, все на английском. Я а а вы, Россию. вы тренируете русский язык с какой-то целью? Не-не, у меня русский прекрасный, потому что я уехал, когда мне было 40 лет. А откуда? Советского Союза От, откуда уехали? Мы тогда жили в Грузии. Ага. Как Советский Союз распался, мы сразу уехали. А вы Грузин? Нет. Нет. Там в Грузии живет. Кто, кто угодно там жил. Не, ну так везде, кто угодно живет. В Харькове тут тоже кто да, угодно да. живет. Ну, ну, понятно. Но я не грузин, нет. Я понял. Вас. А вот у вас там э, прилетает всякая дрянь, и все бомбят, да? Это всякая дрянь, а это всякая дрянь называется российское оружие. Вот да. Да, да, я об этом хорошо знаю. Просто я думаю, Харьков, может быть, не попадает под эту... Этот... В смысле в области, не попадает? Где спокойно. От нас до границы с русскими 36 километров от того места, где Ой, я господи. сейчас. Я, я, я плохо знаю. Прилетает вот все. Я понял. Ужасно. Совершенно безумие. Это я не мог себе представить, что я доживу до такого дерьма. Я считаю, что это не безумие. Я считаю, что это преступление осознанное, спланированное и приводящееся в жизнь преступление. Я не считаю это безумием. Это подготовленное преступление, подготовленное, циничное, наглое. Да, да, мы видели, как они стояли на границе, это Орда где-то месяц или два, то есть они все спланировали, я согласен. Не да. удастся это списать на безумие одного старика из Кремля, ничего подобного. Да, да, да. Я, народ российской... я согласен, они за все заплатят, они народ... за все должны заплатить. Народ Российской Федерации, общаясь здесь с ними достаточно давно, я совершенно четко осознаю, что он поддерживает всей душой эту захватническую войну. Вы знаете, большой процент, да? Огромный. Да, и просто удивительно, о чем они думают. А вы знаете почему? Мне кажется, они стали зарабатывать на войне и получают это как бизнес. У них деньги от этого появились. Мне кажется, что у них было денег и так немало. Особенно в 2000-х, когда цены на нефть были заоблачными, они жили прекрасно. Но они почему-то. Да, да, деньги сейчас стали получать самые бедные, которые раньше вообще ничего не имели. Совершенно верно. И, а еще да, так, Подписка, так, контракт, контракты все. Так это же не впервые в истории различных ипостасий России. Не впервые. Ах ты ж, да, пар... да. ебкая. Дело в том, да. что они как только ну, стоют, как по-русски, начинают жить более-менее зажиточно, их начинают распирать от величия и они пытаются в общем-то каким-то образом расширять свои земли и так безграничные mm? да но мне так, такое впечатление что решение принял один человек совершенно верно но они же он же его принял потому что был уверен что поддержит да я согласен потому что вот мы жили в советском союзе я современную россию вообще не знаю там ни одного дня не жил и вот мы всегда всей душой нашего руководителя поддерживали единогласно, и никто не выходил на улицы, не протестовали никогда. То же самое, наверное, осталось сейчас в России. Они согласны со всем. Я даже уверен, что и Сталина они поддерживали во всем, что он делал. Да. Именно так. Да, именно так. Именно так. Кто-то вот... же написал 4 миллиона доносов. Да, когда Влатов сказал, да, абсолютно верно. Они и сейчас доносы пишут. И вообще просто уже их никто не читает. А раньше интересовались этим в КГБ и даже платили что-то за что донос, пишут. А сейчас потеряли интерес, потому что так много доносов, что они уже все им, им это не надо. У них другие цели. Но я думаю, сейчас вот подпишут что-нибудь вот в ближайший месяц. Как вы думаете, или или это надолго все это? Это надолго. Действие? Да что вы? да не дай бог, ужас. Это уже длится почти 11 лет. 10 лет. Да, да уже да. 11 почти. 10 лет. Я с 2014 -го года считаю. Да, да, именно так и есть. Именно так и да, есть. Ну, смотрите, вот у нас CNN все это показывает, все, все эти разрушения. Каждый раз, когда они что-то взорвут, они все это показывают. Это вряд, невозможно. Вряд, к... вля... это вряд ли, маркер. честно говоря, вряд ли каждый раз... Ну, потому что приграничные города, прифронтовые города, а, они, постоя не они постоянно находятся в режиме постоянных обстрелов. И вряд ли многие западные средства массовой информации могут донести до мира происходящее. Ну, вот я, я помню, вы показывали, как они больницу разбомбили в Киеве. Вообще кошмар. Так... Ну да. здесь, вот в Харькове, где я живу, школа, где учил со мной сын, она уничтожена полностью одним ракетным ударом. Боже мой, зачем им это надо? Почему они не выбирают военные хотя бы цели? Они бьют просто а, по а вы под, что, под, считаете, дома? что если бы они выбирали военные цели, то это их как-то как бы оправдывало? Как... Нет, я просто, какой смысл? А бить, смысл что... для них очень простой. Ну, как вы себе представляете историю государства российского, которое они считают наследником Руси, без Киева? А никак. А, им нужен Киев, да? Им нужен Киев, и им нужно население славянское, Украина желательная, которая согласится стать русским. Потому что остальных они убьют. Ужас. Так это уже Ужас. было, это не впервые в истории. Но если бы этого не было, я бы этого не говорил. В истории отношений двух народов русского и украинского это не впервые далеко. И многие же украинцы, да. которые живут на территории современной России, они называют себя русскими. Ну, это называется ассимиляция. Ленин еще про это писал, про ассимиляцию. Ну вот в чем они к этому и стремятся. Русификация. Русификация. Фуф, просто я даже не знаю. А что? а что? Трамп не, не сможет это остановить? Мне кажется, что-то у него есть какие-то рычаги. Это см открывает. это сможет остановить только одна сила на этой планете и, и название этой силы — вооруженная сила Украины. И все. Ну значит, надо помогать изо всех сил. Вот вот вот. В вот, задачи вот. Трампа заключается, чтобы помог как следует, чтобы можно было. Считает ли так Трамп большой вопрос? Вот вот. А вот он еще, знаете, что считает? Он считает, что если он опустит цены на нефть, то российская экономика рухнет и война остановится. А американская экономика по какой цене получает нефть? Какая себестоимость американской нефти? Мне кажется, 50 долларов для них бывает. Для РФ достаточно 40 долларов и больше, и они не рухнут. 40 долларов для них нормально? Ну да, у них себестоимость порядка 40 долларов. 40 долларов плюс они не рухнут. Значит, может быть, как-то запретить ее продавать, ограничить, но это очень тяжело сделать. Я еще раз говорю, если Соединенные Штаты будут оказывать помощь всемирным вооруженным силам, то мы победим. Если нет, то все это свалится в партизанскую войну образца конца 40-х годов прошлого века. То есть что, вы даже не думаете, что в этом году, я не говорю про месяц-два, вообще в этом году все закончится? Mm -hmm. Да что... Они лезут и лезут, они лезут и лезут их. Ой, у них сейчас прилив этих добровольцев опять, потому что они боятся, что война закончится. Да нет у них не никаких добровольцев. Разве можно назвать людьми, которым платят 4 миллиона рублей, а это 40 тысяч долларов добровольцы? Да. Разве это добровольцы? Да нет, они все за деньги идут, это я знаю. Ну, какие же Но... это добровольцы? Но... Нет, это не добровольцы. Но они сами приходят без повестки за деньги. Так деньги немалые, понимаете, Кстати, для многих, наш, да. многих из России это деньги, которых они никогда в жизни не видели. И не да, увидят. Это и не На увидят. Этом все да. И телевизионная, и иная пропаганда уверяет их, что это развлекательная прогулка по Украине. но ну, это же совсем не так. Не, не они там все в долгах, я не. Они... Решает о, лучше я рискну и пойду и, и все, и все это крутится без конца. А мысли у вас а правильные, да? Надо помогать вооруженным силам, плоть от президентов до э, умных, сознательных, образованных граждан любой демократической страны, потому что это а это вот, война. Вот у меня вопрос: вы украинец, что вы ответите на это? Здесь пишут о коррупции на самом верху в правительстве Украины, это правда? Думаю, что да. Как это не печально, я вынужден признавать и говорить правду, думаю, что. Я мало что знаю, то есть только чисто по физиономиям, вот этот Ермак, Арахамия, Умеров, они меня у меня не вызывают. Я за это... них, если вам будет от этого легче, хотя я понимаю, что вам, ну все равно я за них не голосовал, это не мой выбор. Но это выбор украинского народа и он существует. Но ведь армия украинской можно помогать минуя вот эти вот административные бюрократические ступени можно помогать напрямую да можно но здесь постоянно каждый новый скандал раскручивается с таким с таким шумом ну и... то что и... я делаю то что я делаю мой, моя спленота мое сообщество к которому я себя причисляю это помощь напрямую непосредственно подразделениям бойцам э и без, без всякого посредничества государственного. Потому что это Конечно, вопрос выживания я и вопрос становления победы демократии а, над диктатурой. Они, знаете, до того дошли, что они сейчас требуют выборов в Украине. И они считают, что за Зеленского уже никто голосовать кто не будет. Требует не будет другой кто требует выборов? А? Кто требует выборов? Американцы. А, выборы требуют, чтобы а, в этом а... году были проведены выборы. Ну, я не могу себе представить, как можно проводить. А как будут солдаты голосовать в окопах? Не знаю. Они, видимо, не заморачиваются на этот счет. Они просто э, требуют и все, потому что они хотят смены правительства Украины. Они не доверяют этому. Ну, тут я не уверен. Этого больше всего хочет... Собственно говоря, я был бы не против смены правительства. Но я не представляю да. проведение выборов в военных, в военных условиях. условиях. Просто я не... тоже нет. Но я... то, что я слышал, то я передаю. Да, я, а я понимаю. Вот как, вы... Вы... Я... как вы считаете... Если бы выборы все-таки как-то состоялись, ну, допустим, угу. вы бы голосовали опять за Зеленского? Я или? за него не голосовал и в 2019 году. И тогда не голосовали, да. Но у него была бешеная популярность. Да, 73% правильно? он получил большинство на выборах, поэтому он и президент. выборы это были все-таки демократические. Понимаю, да. вот сейчас, это реальный выбор у, украинского он города. Он настолько же популярен сегодня или нет? Мне трудно... Это оценить, сказать. да, потому что я, а ж, я еще раз говорю, если бы, я был, если бы я был из э, лагеря сторонников, избирателей президента, то, наверное, э, я бы смог более-менее э, точно ответить на ваш вопрос, но поскольку это не так, я не голосовал за него и голосовать снова не стал бы, mm -hmm. если бы были выборы, то э, объективно оценить картину мне, наверное, ну, это она будет не объективно, если я скажу, я понимаю, а вот еще вот здесь в интернете особенно очень мелькает фамилия, как же его фамилия, и тоже вроде как метит на президентскую должность как кандидат Арестович. Ну это мошенник. А, да, он не пользуется популярностью в Украине. Был, был период достаточно продолжительный, особенно на начальном этапе войны когда его слушали, когда... На его Я слуш... за хлеб слушал его, он умный парень, конечно, ничего не скажет. Но он классический мошенник. Ага, ну, значит у него нет авторитета в украинском обществе? Практически нет. Ну, есть определенный контингент людей, его зрителей, его каналов. Да, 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 да. В основном через интернет, да. Да. Но сказать, чтобы у него была широкая популярность. Нет. По крайней мере, с моей точки зрения, действующей власти он не конкурент, он громад вот скорее. А вон как? Конечно. А если на выборы пойдет залужный, за него проголосуют. Ну, вы же понимаете, что моя точка зрения субъективна. В условиях. Понятно. Ну, ваш. вы как думаете? Думаю, да. Угу. Это реально а а сила. А за этим задавал такой же вопрос, он не знаете, что ответил? Он говорит: я за него не буду голосовать. Я говорю, почему? Здесь на Западе это безупречный представитель украинского военного топ уровня угу. и да, человек, которому можно доверять, а он мне говорит: нет, он сделает из Украины военный лагерь. Ну, понимаете, с точки зрения обычного гражданина голосовать за военного, наверное, это да, страшновато. На да? На на да, наверное, это страшновато. Но в условиях угу. войны и вот такой сложной обстановки, когда военные действия продолжается уже три года и, возможно, будут продолжаться и дольше, то, наверное, это был бы правильный выбор. Я так думаю. Но опять-таки, а что, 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 изделяющие... мы, что, мы, что мы знаем о Валерии Федоровиче, э, да. э, ну вот в его политической жизни? Нет, как военный, да, поверхностное средство массовой информации, э, народ складывается да это... здесь у него очень высокий большой авторитет. Абсолютно, абсолютно. Я с вами согласен. Но мы же ничего не знаем о нем, как о политическом деятеле. Ведь Понятно. Деголь тоже ж был прекрасный военный, популярный очень. А как политический деятель, мне кажется, он не очень сложился. Может быть, вы правы, да. Я знаю. А что еще хотел спросить это уже зам... а! Вы вот в интернете всяких блогеров смотрите, которые комментируют ситуацию в Украине. Ну, вот я сам блогер. Мы сейчас с вами в прямом эфире и с вами, а, говор... вот даже как. И с вами да, говорят украинцы. Так. Вас обсуждают, слушают, высказывают свое мнение. В целом, а, вот, оно, да. в целом оно положительное. Мы с вами в прямом я эфире. Ну, вот я хотел у вас узнать, если вы смотрите блогеров. Вы смотрите, Юрий Швец есть такой. Он он не украинский, он же в Америке живет. Он в Америке живет, но вы за ним не наблюдаете? Нет, не наблюдаю. Ага, я его регулярно смотрю. Он, знаете, что делает? Он дает анализ американской прессы и сам еще свое видение добавляет иногда. Он бывший, мне кажется, со он бывший сотрудник комитета государственной безопасности, да. а мне кажется, да. их бывших не бывает. Не, не хочу вас отговаривать или агитировать против. Не, не, не. Я, я понимаю, что доверия никакого это не вызывает, но мне кажется, то, что он рассказывает, это интересно. Кстати, он у него однозначно проукраинская позиция. Знаете, можно с внешней проукраинской позиции э, творить вред и творить зло. Вспомните э, совершенно банальный фильм «17 мгновений весны». У Штирлица тоже была прогитлеровская позиция, даже э, исходя из сценария фильма, больше, чем у Мюллера или у Бормана. Но это же не ну, мешало ему фактически работать на Советский Союз. Поэтому, поэтому да, внешнее проявление, да. э, проявление проукраинской позиции не говорит, в общем-то, в этой ситуации ни о чем. Еще раз говорю, учитывая, что он ГБшник. Я понимаю. Да уж. Ну вот, я по, про Украину больше ничего толком не знаю. Так что все, что я знал, я выяснил для себя. Ну ладно. Так а что, берите, читайте, помогайте. Не, я читаю, но просто интересно мнение того, кто там живет и совпадает с моим или нет. У меня, ж У меня мнение в любом случае субъективно. Я живу фактически, я, я живу я, фактически я это... в 30 километрах от линии фронта. Да э -э еще бы. Я не могу быть объективен. Неважно, это просто мнение украинца, который там находится, а я далеко. Правильно, что... я, извините, вас исправлю, все-таки я думал, что это ошибка поначалу, но я вижу, что вы повторяете все время, правильно народ называть не украинцами, а украинцами, страна-то Украина. А, извините, я не, не, не. уже… Ничего, ничего, я ну, просто думал, что вы ошиблись, нет. но это несколько раз вы повторили, я решил крайне, с моей точки но... зрения, ненавязчиво все-таки… Спасибо за то, что вы меня поправили, потому что я не люблю, когда я выгляжу каким-то таким... Ну, не тут далеко. очень простое правило. Украина украинец. Если украинец. была Украина, украинец бы был. А у школы Украина то украинец. А еще знаете, что мне в голову пришло? Я хотел, ну я уже стар, я боюсь, уже не доеду. Но хотел я приехать в Киев посмотреть там по разным причинам. Но я думаю, сейчас это уже невозможно. Да Даже почему? Будет... Вы долетаете до Варшавы, садитесь на Я буду говорить по-русски, по и меня морду набьют там на улице. Не набьют. Не а... набьют. Отношение к русским там... К русским Тебе, отношение понимать? плохое. Но вы и... вот. иностранец не к русским, к россиянам. Поймите правильно, не к русским, к россиянам. Ну понятно, понятно. Но это же все-таки разные вещи. Что я не россиянин, да? Да нет, в принципе и сейчас и сегодня на улицах Киева, к моему сожалению, и Харькова тоже, достаточно большое количество людей продолжает разговаривать на русском языке, хотя я считаю, что это неправильно. Но от этого ваш факт не перестает быть фактом, поэтому никто вам ничего не набьет. что Нет, вы ошибаетесь. Это очень жаль. Конечно, я не желаю вам зла, я вижу, вы человек положительный. Да, это, конечно, очень жаль, когда язык врага продолжает во время войны все так же использоваться. Мне кажется, это неверно и неправильно, но это происходит, и это так. Это факт. Да, это факт. Это... Отмахаться от этого факта нельзя, нереально. А скажите, вот какое отношение у украинцев сегодня к Израилю? Вот видите, вы спрашиваете к русским, и в то же время к Израилю как к стране нет это разные вопросы разные это разные но чувствуете что? как вы там спрашиваете о людях как о нации а здесь о стране да. но в целом положительно у нас президент еврей это... а я понимаю Да но я слышал даже что Израиль решил передать Украине оружие если бы все что я слышал передали то, возможно, да, да. бы российская армия уже давно сложила оружие и пошла домой разбираться у себя. Да, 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 да. Байк, у себя дома. Вон, они обещали, обещали горы и дали совсем немного, это я знаю, да. Ну, посмотрим, посмотрим, что будет что дальше. дальше? Ну, просто поймите правильно, если поставки оружия прекратятся, то определенные части Украины, степной Украины, Могут оказаться под оккупацией. Потому что партизанскую войну в степи вести нельзя. -то в лесу. В а горы, вот там, и где и у, у нас лес и горы, там продолжится партизанская война. А это тоже очень большая часть Украины. Это весь север, весь Запад. Это Я лес и горы. Не, не, они не смогут завоевать Украину. Я Однозначно не нет. Верю. Однозначно нет. Этого не будет никогда. Но кровушки они нам пьют. Ой, О, как. О боже, мой. Это, это ужасно. Просто даже. Миллион, говорят, погибших с обоих сторон. Я этого не знаю. Правда, погибших очень много. Очень И много, да. исходя из слов армейских, потери у них больше. Но вот это ваши наши потери не становятся менее болезненными. А может быть вы эту цифру более точно знаете? Я слышал, что они вывезли с Украины на территорию России 20 тысяч украинских детей. Да, около того. Это правильная цифра или это Она... завышенная? Это, это заниженная цифра. Заниженная. Конечно, они занимаются целенаправленно весьма серьезными военными преступлениями, имя которым замещение населения оккупированных территорий. Они вывозят украинцев, пытаясь, особенно детей, пытаясь их внутри России ассимилировать и сделать русскими, а на эти территории завозят граждан. Но они это всегда делали. Это же не только во время этой войны. Они это делали всегда. А это военное преступление без срока давности. Так, военная... А это же Путина присудили, сделали международным преступником. Да Тот-то как-то дорабатывает. И тем не менее Трамп собирается с международным уголовным преступником вести переговоры. Что -то это точно, -то... да. Ну а что делать? Вот так вот. Россия мощная страна, и они все время угрожают этой ядерной дубинкой. И да все поймите боятся, вы правильно, Россия это колос на глиняных ногах. Если мы уже 10 лет сопротивляемся этому злу, то уж международной коалиции они никак бы не смогли противостоять. Понятно, но а они мы, боятся, же, а а мы же меньше войны. Почему вот мы не боимся ядерной войны, они боятся? Ну, это вы у них спросите, а, потому что они только об этом и говорят здесь. Так вопрос: это, ведь вопрос, это ведь, выжива... ладно. вопрос ладно. ведь выживания демократического э, строя вообще на всей планете, демократической системы управления. Да. В этом да. же вопрос состоит. Да. да. Ну, вот то, что есть, то есть. Ну, ладно. Ладно, спасибо. спасибо вам большое за информацию. Ну, это не информация, это скорее э, ощущение, мнение, чем ну, Не важно. Я ее сравниваю с тем, что у меня и тут есть, и делаю свой вывод. Это правильно. Я желаю Украине Если освобождения бы... от этой страшной вообще войны и от всего и получить репарации за каждый за каждое злодеяние, что они сделали, они должны заплатить. И... И это должно быть просто неуклонно. Они хоть понимают, что они должны будут заплатить, они согласны платить. А вы когда-нибудь слышали, чтобы Россия каялась? Не, не, я вот, если с русскими задаю такой вопрос, к любому, это вызывает у них бешенство. Они даже слышать об этом не хотят. Ну, они, они, даже за преступление коммунистического режима не раскаялись. Ну, что? И не заплатили, да? И не заплатили. Они думают, что сейчас им сойдет. Я, я... Так они и думают. Так, они, да. Как вас зовут? Юрий. Юрий. Меня зовут Сергей. У меня, Сергей, очень у меня канал называется латинскими буквами Бас ага, Ко. Бас и компания. Ага. Ну, как бас-гитара. Бас и компания. Понятно. Юкраина. Я зайду, я никогда вас раньше заходите, не видел. заходите, заходите, заходите мы сейчас в прямом эфире. Нас немного, нас 250 сейчас, но все на наши все родные. Все близкие, я думаю. Мне это как-то без разницы, но я свою точку зрения высказал. Если бы, я если делаю, бы каждый, если а? бы каждый из россиян хотя бы на толику малую пытался из России найти, на самом деле найти истину и сформировать свою точку зрения хотя бы вот на уровне обывателя, то я думаю, что войны бы этой не было. Вы пытаетесь, они а не нет. Ну да, это, это я знаю. Ребята там. Ой. За деньги что угодно, боже мой. Ладно, я желаю вашему каналу процветания и вам лично тоже. Не, -не, -не. не Здоровье... надо. Победа. Вот просто победа. О, победа, я больше уже Больше ничего. Больше ничего не нужно. Да. Украине победы и получить все до последней копейки с этих упырей. Это невозможно. До встречи, Юра. До встречи. До встречи. Всего.